Всем привет! На пороге каких событий вы сейчас стоите? Это карты Сибила, и они говорят правду. Итальянско-австрийские. Все меняется. Какие переменные пороги? О чем вам нужно знать сейчас? Задавайте моим картам ваш вопрос. Актуальный момент вашего просмотра. Да, все меняется прямо сейчас. Видите, новый путь, новый цикл, новая судьба. Двойка пик. Вы прошли сложный этап в жизни. И для вас, вот здесь вы, видите, может, вы вот как бы отсутствовали на вашем пути. Вы шли как бы не по своему пути. Но сейчас все меняется уже сейчас. Новый цикл, новый путь, новая судьба. Видите, все. Ценности, ставки поставлены. Ставки поставлены, господа. Все меняется уже сейчас. Новый цикл, новый путь, новая судьба. Очень мощно. Сразу видно, что вы как бы отсутствовали в своей судьбе, что касается финансов. Особенно финансы. Особенно. Но это нужно. Деньги же нужны для жизни, да? У вас вообще не клеилось в этой области совсем ничего. Эти две карты показали, что ставки сделаны. Все, господа, все пошло опять по новой. Это цикл новый. Новый цикл вашей жизни. Все меняется прямо сейчас, видите? Здесь какие-то бумаги ценные, письма, необходимые для вас информация, необходимые знания. И это информация. Потому что иногда так бывает, что мы верим в ту какую-то надуманную, несуществующую реальность, которая все противоречит здравому смыслу. Может быть, послание этого человека или контракт по работе противоречил здравому смыслу. И противоречил всем законам, да. То есть теперь вот я вижу новый вид на жительство или новые бумаги, новые документы. Что-то будет решаться, что-то начнет наконец решаться. Ну да. На карте написано flatterer. То есть тот, кто вот делает комплиментом, говорит, что ты такая красивая, умная. Вот. Зачем он это говорит? Тот, кто дарит какие-то подарки. Вот. Ну, подарки — это очень серьезная тема. Тот, кто хочет задобрить вас или, может быть, манипулировать вами. Поставить вас в такое положение, где вы сами начинаете верить в того, чего нет. Это как, знаете, вот этот человек, он делает комплимент вот этому круглому человеку, говорит: ты такой стройный, красивый. И это может быть враг, который вам такой комплимент где-то делал, да, и говорит вам так и так, в общем, хочет использовать вас для чего-то. Сегодня сделает комплимент, завтра придет денег одалживать. Или еще что-то. Да. И здесь на этой карте, как бы, знаете, кто-то вам приносит вот на блюдечке с голубой каемочкой, говорит: так, все уже случилось, нужно принять реальность. А чья это реальность? Король-то голый, да? Чью реальность вам следует принять? Почему вы должны играть по чужим правилам? Принять реальность того, кому выгодно, кому что-то выгодно. Но я говорю так, как вы сами знаете, к чему это относится, да? Эта карта, на ней написано surprise или же удивление. Какая-то открытая клетка здесь. Потом девятка червовая — это карта, которая исполняет желание, конечно. И что-то за клетка, которая открыта, и птичка вылетела, да? Но живите по своим законам, никого не слушайте. Знаете, это как вот здесь по всему этому раскладу видно, что кто-то хочет, чтобы вы поверили в их реальность. Кто-то хочет этого. И на карте метафора все говорит за это, да? То есть, ну, если не говорят, что ситуация уже случилась, нужно ее принять, вы должны у себя спросить: а правда ли это? Та мысль, которая к вам пришла в результате их манипуляций, правда ли это на данный момент? Или это неправда? Или, может быть, это ваша реакция на их ложь, на их обман, на их манипуляцию, на их желание вами управлять, да? Правда ли это? Что-то касается дома. Очень красивая карта «Дом». Что-то касается вашего дома, семьи.
людей, близких к вам. Или же это вообще о том, что здесь какой-то кабриолет, может, вы переедете в новый дом. И в чем заключается причина? В том, что вы должны поверить почему-то этим людям, да? Их убеждениям. Почему вы должны погрузиться в их проблему? И кто оценил ситуацию за вас? Вот кто-то за вас оценил ситуацию в вашем доме и сделал выводы, и вам их навязал. Как будто вы сами не можете думать, да, вам навязали их выводы. Зачем это вам нужно? Ситуация в доме накаляется, это видно. Здесь будет какое-то письмо, известие к вам придет. Но это информация, которую вы сами будете оценивать. Понимаете? И знаете, иногда нужно спросить себя вот эти убеждения, которые вам навязали, вот эти третьи лица, негативные люди. Какова была бы жизнь без их навязанных умозаключений, да? Кем бы вы были без этого убеждения? Как бы вы себя самоощущали? Ну, по этой карте прекрасно, потому что это какое-то приятное сообщение о деньгах, вы что-то зарабатываете, к чему-то стремитесь, и, ну, по вашим правилам, стремитесь к вашей реализации. Без их умозаключения вы стремились бы к вашим собственным реализациям. На карте написано, где-то у меня по-английски, вот, визита, наверное, по-итальянски. У вас будут посетители. Это какая-то дорога ожидает вас куда-то или кого-то к вам. Ну, какая-то дорога, ближняя дорога или дальняя, но это может быть родственники, может друзья, может это дорога куда-то. И это удобная дорога, это удобная встреча, где вам предлагают вот этот стул для того, чтобы вам было удобно. Но это, конечно, метафора, да? И когда вы у себя спросите, кем бы я была или был без их убеждений, вы понимаете, что нужно смотреть на ту ситуацию со своего угла, понимаете? И с принятием только того, что вам принесет пользу, что вам выгодно, что вам удобно, что вам даст комфорт. Вот этот стул как комфорт и снимет стресс. Вот это очень важно знать. Касательно вашей ситуации, вы знаете, о чем здесь идет речь. Загадками, потому что каждый себя обозначит. Идет какая-то внутренняя борьба. Знаете, мы все имеем догадки, кто есть Бог, и теперь в наше время, когда уже много технологий нам позволяет посмотреть вовнутрь космоса и увидеть его безграничное количество триллионов звезд и так далее, у нас появляется сомнение, что Бог — это личность, что такой седой старичок на небе, вот так вот все, да. У нас появляется сомнение. Мы не знаем, кто есть Бог. Ну, Вселенная, да, вселенский разум. Но по моим подсчетам и по тому, какие откровения я имею, это намного огромнее, чем мы можем себе представлять. Но мы четко знаем внутри, наш внутренний мир. Мы знаем, кто у нас внутренний враг. Мы четко его знаем, как он выглядит. Тот враг, который смотрит на нас через наши собственные глаза, когда мы смотрим в зеркало и ищем в себе погрешности, да, или не верим в свои силы, вот такая внутренняя борьба. Но эта внутренняя борьба может быть внешняя и внутренняя, понимаете? Это может быть как внешняя, так и внутренняя борьба. Здесь у меня эти часы, это 8 минут, по-моему, да, такие классные песочные часы. Что это за внутренняя борьба у вас сейчас идет? Только вы решаете, что вам дает стресс, а что вам дает удовольствие. Только вы принимаете такие решения. И ваши внутренние враги, только вы с ними можете найти какой-то либо компромисс, либо избавиться от них. Да, лавровый венок, на карте написано победа, victory, победа, виктория, победа над собой, над своими внутренними, внешними врагами. Победа, другими словами, да. И да, начинается новый цикл, новая победа, абсолютно. И это нужно знать сейчас, что прямо сейчас все меняется, прямо сейчас начинается новая жизнь. Если нет возможности освободиться, например, если это родственники, о них шла речь, то хотя бы отделить себя от них, да, представить себя независимой от них. Это может быть победа как в делах, так и в любви, в финансы,
То, что касается чисто вас, суды, кто, ну, у кого какой вопрос. Я уже не раз говорю, что когда вы спите, ангелы слетаются на мой канал и очень тщательно прочитывают все комментарии и делают соответствующие выводы. Кому и в чем помочь, кому и в чем поспособствовать. Это карта победы. Вас ожидает победа. Очень сложно сделать победу над собой, да, вот хотя бы даже с этого нужно начинать. А на карте написано widow, или же, ну, человек одинокий, человек, который потерял партнера. Может, вы потеряли партнера в неравной схватке с судьбой, в неравной схватке с завистниками, в неравной схватке с кармическими узлами. Вы потеряли связь, вы разъехались по разным городам, разным странам, по разным комнатам в вашей жизни, если вы давно живете и вместе, и всякое бывает, да. Люди привыкают друг к другу. В общем, чувствуйте себя потерянной и брошенной. Иногда такое бывает, да. Но здесь, вот смотрите, написано some money, немного денег. То есть немного энергии, немного денег, немного чего-то. То, что, может быть, вы делаете, здесь идет речь, может, о финансах для кого-то. Дает вам немного денег. То, что вы делаете, где вы ходите, там, от звонка до звонка, да, дает вам немного денег. Опустошение, ворует вашу энергию, дает вам очень мало денег. Ну, допустим, достаточно, чтобы не оказаться на улице, да, достаточно, чтобы свести концы с концами. Но вы же можете больше, вы же достойны большего, да. Так. Еще будем смотреть дальше. Я говорю то, что вижу. А вы складываете это все в свою картинку мира, как обычно, и делаете соответственные выводы. На карте написано affection, faithfulness. Faithfulness — это достойное поведение в отношении партнерства, семьи или друга. Faith — это вера, faithfulness — это доверие. Ну, я вас не учу английскому, кто там что думает. Но то, что на карте написано, нужно обязательно сказать вслух. Если я это говорю вслух, карта оживает и дает мне намного больше информации, если бы я не сказала того, что на ней написано. Верьте в это или нет, хотите или нет, но так работают предсказания. Это старинный закон. Поэтому я говорю, faithfulness — это доверие. Доверить моим раскладам можно, я давно уже на YouTube, и каждый подписчик — это тот, которому я помогла. И я верой и правдой служу, я делаю свою работу, делаю, что делаю, большего не требую, ключ, замок, колдунам входа нет. Потому что у меня нет клиентов. Я не хочу заработать каких-то клиентов, поэтому делаю расклады, да. Нигде вы не увидите, что вот так. Каждый по своим законам живет, но у меня нет клиентов. Поэтому зачем мне как-то угождать или какую-то дать вам информацию, которая вас привела бы, чтобы, знаете, заплатить мне что-то. Мне ничего платить не надо, у меня нет клиентов. Почему? Потому что я не принимаю. Лично я принимаю всех подписчиков на общих раскладах. Составляйте свою картинку мира. Кто этот надежный, верный друг? Ну да, я ваш консультант, мне можно доверять. Доверять можно, потому что вы даже не потратились ни на что, да? Что 100%. Я человек независимый. Зависимый тот, которому заплатили, и он должен что-то сказать. Но мне-то никто ничего не платил. Поэтому я независимый корреспондент Вселенной, который вам сейчас говорит. У вас будет верность в отношениях, будет верный доход надежный. Ну, faithfulness, верность, верный друг, такой, как я, например. И еще слово affection. Affection — это когда людям приятно с вами. Affection — это, знаете, когда милый вы человек, с вами приятно, к вам хочется идти, с вами хочется встречаться. И знаете, это не купишь за деньги, нельзя заставить человека быть вам приятным, да? Affection — кто-то к вам так относится, кто-то, может быть, даже следит за вами в соцсетях, потому что вы кому-то очень приятны, кто-то хочет познакомиться с вами, кому-то вы приятны. Если вы поссорились, например, то человек к вам хорошо относится. Ну вот это самоосуждение. Написано lawyer или адвокат. Вот вы сами себе такой адвокат. Здесь, кстати, король пиковый. Король пиковый по игральным картам — это новый знакомый.
Может быть, новый знакомый, которого вы не понимаете, осуждаете его, проверяете его. Ну, вообще правильно делаете. Если хотите с человеком войти в отношения, его нужно проверять. Или вас кто-то проверяет. Кто-то в вас не уверенный, кто-то вас проверяет. Ну, нужно им позволить это тоже сделать. Раз мы проверяем людей, пусть они и нас проверяют, да? Вот, и смотрите, как говорят, карты в руку. Эта карта называется консультант, the consultant. И консультант, здесь бубновая мазь, это деньги в 3 раза больше. Вы можете, может быть, консультантом в 3 раза больше получить информацию о том, что у вас еще есть невостребованные таланты. И, может быть, вам сказали: окей, жизнь уже случилась, какие могут быть таланты? Нет, спросите у себя. Вот я сейчас вам дам закон природы. Если такая мысль приходит, такая мысль, которая, знаете, понижает вашу самооценку и так далее, спросите у этой мысли несколько вопросов. Войдите в мысль с мыслью в разговор и спросите у этой мысли, правда ли это на данный момент. Вот, например, что ваш ресурс исчерпан, вы больше не сможете хорошо заработать. Войдите в разговор с этой мыслью и спросите, это что вы ощущаете в теле, во-первых, да? Если ваше тело там участилось дыхание или вам стало некомфортно, значит, эта мысль – это ложь. И есть причина, вот эта ложь, что мысль ложная, и является причиной, чтобы отказаться от этого убеждения. Понимаете? Потому что это оценочное убеждение, от которого следует отказаться. И следующий вопрос от консультанта – это внутренний такой, да, внутренний помощник-консультант. Может быть, это ваш ангел-хранитель, который вас конкретно спрашивает, а кем бы вы были без этого убеждения, без этого самоощущения ущербности, кем бы вы были без этого убеждения? Перестали бы верить в какие-то ущербные мысли о себе, о других, о жизни, о земле, о людях, там, о странах. И если от этой мысли нельзя освободиться, то консультант говорит: отдели себя от меня. Просто отделись. Скажи, мысль — это мысль — это не я. Отдели себя от этой мысли. И тогда будет Sweet Card. Это же самая лучшая карта в колоде. Это карта вопрошающего. Видите, это домашний очаг, в котором все хорошо. Sweet Card — это такое самоощущение, когда вас любят, у вас есть дом, у вас есть деньги, у вас есть взаимопонимание с любимыми, комфортная, уютная жизнь. Sweet Card. Это сладенькая жизнь, да, можно сказать, сладкая жизнь, сладкий домашний очаг. Это вы спиной сидите. Кстати, очень важно спиной, что вы сидите. Потому что когда человек сидит спиной, вы можете себя представить здесь. И тогда все ваши желания насчет вас самой начнут реализовываться. Вот такой расклад. Каждый услышит свое. И когда будете пересматривать, будете слышать что-то свое. А я со стороны скажу, что люблю вас, обожаю, желаю вам счастья и жду вас на моих предыдущих и будущих раскладах. Увидимся!